Здравствуйте! Сейчас мы находимся в одном из супермаркетов в городе Дудерштадт И не смогли пройти, впрочем, как и всегда, мимо цветов. Обязательно здесь останавливаемся, задерживаем свой, свой взгляд. Посмотрите примулы каких цветов. Вот все цвета переданы прям достоверно. И м, заметили, что цветы меняются, букеты меняются, цветочные композиции всегда меняются. Вот даже есть сладкий букет. И всегда здесь что-нибудь увидишь новое, интересное. Всегда здесь очень красиво. Какие уже здесь ароматы? Я думаю, вы сами предполагаете. Вот лилии, розы, герберы, хризантемы всевозможных оттенков, цветов. Просто красота какая ярко-оранжевая гербера. И вот цветок, который я увидела в первый раз. Листья очень напомнили листья каланхоя. А вот цветы зеленые такие интересные, как будто зеленые виноградинки висят. Если кто знает, как называется растение, скажите, пожалуйста, первый раз вижу такую красоту это Каланхоя. Вот поэтому всегда с удовольствием сюда заглядываем, потому что что-нибудь новенькое, интересное обязательно увидим. Примулы всевозможных цветов и оттенков. А внизу орхидея нежных цветов, оттенков тоже. Вот этот цветок вижу не первый раз, но не знаю, как называется. Весь в бутонах. Каланхои тоже все-все-все в бутонах. И надо сказать, что вот сколько мы покупали этот цветок разных оттенков колокой, всегда у нас все бутоны распускались и цвели так долго, просто на удивление. И вот внизу тоже и герберы, и хризантемы, и розы, и ирисы даже фиолетовые. Так что здесь запахи, ароматы стоят неимоверные. Букеты роз, Букеты с герберами, с гвоздиками. Вот на любой вкус и цвет. А оранжевые, какие красивые, с белым просто красота. Вот еще гвоздики. В общем, по этому отделу можно ходить кругами, кругами и кругами. И не налюбуешься никогда в досталь этой красотой. И драцену видим, и дефинбахи, и юка, и цветы на срез, и у букетах, и композиции, и домашние цветы. Все, что хотите. Вот такой красивый цветочный отдел в этом супермаркете хочется уходить. Перешли на следующий ряд. А здесь уже луковичные гиацинты, тюльпаны, нарциссы видели с другой стороны. Вот уже гиацинты и в бутонах, и только, только будут распускаться. И самое интересное, вот за белыми тюльпанами, фиолетовые и ярко-розовые, белые, это гиацинты на срез в букетах. Первый раз, мне кажется, вижу гиацинты в букетах на срез. Но здесь ароматы просто-просто. Всем желаю хорошего цветочного настроения.